Кашель – это не приговор. У вас в доме уже есть все, чтобы быстро и безопасно от него избавиться. Это лавровый лист, имбирь и вода. Три простых ингредиента, которые вместе творят чудеса. Сегодня я расскажу, как приготовить натуральный напиток, который успокаивает горло, снимает воспаление и помогает организму быстрее восстановиться. Досмотрите до конца, чтобы узнать важные советы по применению и усилению эффекта этого средства. Приветствую вас на канале Тиана. Я лайф-коуч, увлеченный исследованиями в самых разных сферах. Здесь вы найдете простые и полезные советы о здоровье, красоте, мотивации и саморазвитии. Подписывайтесь прямо сейчас, ставьте лайк и включайте колокольчик, чтобы не пропустить ничего интересного. Вначале давайте поговорим о пользе компонентов. Лавровый лист – природный источник эфирных масел, которые помогают уменьшить воспаление и успокаивают дыхательные пути. Он разжижает мокроту, облегчая ее выведение и снимает раздражение слизистой, что делает кашель менее болезненным и помогает быстрее восстановить дыхание. Имбирь – это мощный природный компонент, богатый гингеролами, которые уменьшают воспаление и борются с бактериями. Его согревающее действие стимулирует кровообращение, помогает разжижать мокроту и облегчает ее выведение. Кроме того, имбирь успокаивает раздраженное горло и поддерживает иммунитет, ускоряя процесс выздоровления. А какой ваш любимый проверенный народный рецепт от кашля? Делитесь в комментариях, мне будет интересно узнать. Как приготовить это средство? В кастрюлю налейте 500 мл воды, доведите до кипения. Добавьте 5-6 лавровых листьев и 1 чайную ложку натертого имбиря. Варите на медленном огне минут 10, чтобы все полезные вещества полностью раскрылись. Процедите напиток и пейте его теплым 2-3 раза в день после еды. Этот напиток можно пить в течение 1-2 недель. Помните, этот рецепт всего лишь рекомендация, и перед его использованием важно учитывать индивидуальные особенности вашего организма. Если у вас аллергия на какие-либо ингредиенты, будьте осторожны. Для уверенности в безопасности лучше проконсультироваться с врачом. Кстати, дорогие друзья, у нас в разработке совершенно уникальный и высокоэффективный продукт для здоровья и ухода за собой. Это будет продукт премиум класса, и я уверена, что вы будете от него просто в восторге. Подробности раскроем чуть позже, так что оставайтесь вместе с нами. Важный нюанс: для максимального эффекта добавьте немного меда, когда напиток остынет до теплого состояния. Мед усилит успокаивающий эффект и сделает вкус напитка намного приятнее. Попробуйте это народное средство и поделитесь результатами в комментариях. Ваши отзывы вдохновляют меня создавать еще больше полезных видео. Не забудьте подписаться, поставить лайк и делитесь этим видео с близкими, ведь забота о здоровье никогда не бывает лишней.